Не выспались? Да муж на всю квартиру храпит, достал уже. Пусть приходит, разберемся. А зачем? У него с зубами все в порядке. Из-за неправильного прикуса челюсть может сдвигаться назад. Это сдавливает верхние дыхательные пути. Их диаметр уменьшается, из-за этого нарушается дыхание и появляется сонное апноэ, приостановка дыхания. Используя сплит-капы, можно восстановить всю челюстно-лицевую систему. Решите проблему с храпом, шумом в ушах и головными болями. Алло, Володя, танцуй! Мы скоро будем спать в одной комнате.